Ой, тепленький огонек. Дима, уйди. Ой, офигенно. Горит. Зачем? Нормально. Чтобы она там плавала, стреляла. Она не стреляет. Да. Положи в карман. Таня. Антисак. Это все можно поле. Нет, там стоит. Уйди. Дима, уйди. Да, уже огонек утихает, да, бабуль? Комары грызут вообще, сволочи. Дань, а как там бутылка? Дань, твоя бутылка куда делась? Чих-пых. Даня, твоя бутылка возле огня. Плавится. Стоп. Что? Как эта бутылка плавится? Не носись тут. Сейчас стрельнет эта бутылка. Блок. Дань, сейчас бутылка лопнет. Ай. Ребят, у меня тут брат мой просто. Дорогие. Не поймите. Бабуль, а если пробегать сильно вокруг, при быстрее тогда... Офигенный костер. Максимум увеличения и минимум качества. Добегался? Добегался, да? Добегался? Там муравейник, а ты бегаешь по нему. Давай, что хотел сделать? Что? Что ты носишься? Я тебе мыло для чего? Для того, чтобы ты сейчас потел? Дима, ну эти звуки неприлично на видео показывать. Иди принеси лейку с водой. Дим, иди принеси лейку с водой. Ну, она тяжелая, 10, не надо. У меня видео, Дима, понимаешь, не для надо, подписчиков, Дима, бабуля. тебе не надо. А я пистолет вот принесу, затушу все. Не приноси пистолет. Блин, ребята, пекин горит. А с вами я. Идите. Блин, меня в лоб укусил комар. Ребята, у меня такая печалька. Все. Разойдись. Так, я тебя затушу. Когда не сейчас тушить, когда все сгорит. Потом затушить, чтобы не было это, еще не сгорело все. Видишь,
впереди начала. Сейчас я переворошу. Ох, ребят, вообще Фейерверки, да. искорки. Вау, даже в небе они тухнут. Я уже столько комаров на себя грохнул. Фиг-хана просто. Хорошо горит. Да, бабуля? Видишь, что он делает? Посмотри, мышки, видишь, лежат на этом, на траве. Смотри, что они. Вообще. Запуск воды. Ну, что сделал? Иди опять за водой. У меня еще капелька есть. Что тоже комары грызут? Да, все грызут. Знаешь, что там искры лежат? Это вот может загореться. Если не так, то Все, ребят. Опа. Так, одной искры меньше. Остальные искры за костром. Вах. Прям вах. Обожаю костры жечь. Ребят, сколько уже снимают-то? Минут 7 точно, наверное. Ну или 6. Комар. Сволочь. Так, успокойся, пока опять не упал. Похоже на огневое кольцо. Да, сколько я комаров уже грохнул. Вау, какие искры большие. Офигеть. Вообще опасно. Ребят, со временем будут подходить поближе. Я не хочу, чтобы у меня камера расплавилась. Или телефон. подожди. Ой, Все, потушно. Пойди тот костер посмотри. это вдруг там это горит. Движение. Оп, оп. Оп. Комар укусил за палец. Бабуль, сколько уже времени, интересно? Ну и что у меня телефон? Это не значит, что я знаю, сколько времени. Заедает. Успокойся. Что-то не горит. Сейчас гоняй за лейкой, Да. чтобы видео экшен был. Ладно, ребят, побежали. Погодите, ребят, подписывайтесь на наш канал, ставьте лайки. Не забудьте подписаться на наш канал, да? Сейчас, ребят, погодите. Сейчас лейку возьму. Ребят, что? Не забудьте вставить наш код видео. Подписывайтесь Так, на ребята. канал. Идем. 1, 5, 8, 8, 8, 0, 5. И я не вижу, что я снимаю. Я сейчас несу лейку. Не забудьте подписаться. Успокойся. И ставьте лайки. Ребят, лайк за моего брата. Ага. Пожалуйста. И будет мега экшен. Мега экшен. Мега экшен. Все, тужим костерок. Пока. Пока, мой любимый. Пока. Ладно. Костерок потушили. Не потушили. Нет, внизу горит. Там горит. Как костерку. Не потушили. Сейчас потушим. Комары. Теперь я Искорка. Да я. Следим. Она упала. Вау. Вау. Бабуля, дай я потушу еще. А где я тебя возьму? Где набери? Из лейки. Пожалуйста. Главное, чтобы Лариса не вышла, да, бабуль? Смогу. Да? Бабуля, я смогу набрать Чего? из лейки. На, слушай. Не, из лейки ты не наберешь уже. Там уже нету, на лейку, из лейки поливай. Ах, ладно. Все, да? Не подходи туда. Костерка больше нету. Ну ладно, ребят. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на наш будущий с Васей канал.
Ссылочка на него будет в описании. Вот. Ну и на мой канал тоже. У меня там будут влоги. Ну, и моя личная жизнь. Да. Ладно, что, ребят. Спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Пока-пока-пока. Ну ладно, еще мой братик что-то сказать хочет. Ребята, подписывайтесь на канал. Не забывайте ставить лайки. И подписывайтесь на наш мультик Play App Store. Что-то он это выдумал. Пока-пока. Ладно, ребят, пока.